Идея была в том, что люди на днях рождения и других праздниках часто желают друг другу счастья. И мы подумали, что было бы очень неплохо его еще и подарить. Счастье это эмоция. Это сильные положительные эмоции. То, что вызывает положительные эмоции, является счастьем. Организовывать счастье и помогать людям его дарить Катание на джипе экстремальное по бездорожью По бывшей танковой дороге то есть где дороги вообще в Помине не существует. Но это круто. На самом деле для любого человека, который любит водить автомобиль. Ну, а мне кажется, что каждый мужчина любит водить автомобиль. И, возможно, у кого-то его нет. Для таких это особенно будет приятным приобретением. То есть попробовать свои навыки сразу после сдачи экзаменов на водительские права или еще чего-то попробовать свои силы. Вот в такой экстремальной поездке будет круто абсолютно для каждого. Человека, кто любит автомобили. И даже кто боится их водить перебороть этот страх, сесть за руль и попробовать перебороть. Человек преодолевает какие-то препятствия или даже, скажем так, свои возможности. Он раньше не думал, что можно проехать, а тут оказывается можно. То для него это новое открытие, новое ощущение. Ми видимо, щастя може бути навіть при таких погодних условиях. Ну, цей драйв підштовхує, їхати, не здаватися, подолати перешкоди. Це щастя це завжди нові емоції. Переживати нові емоції це щастя. Ще... Приезжают и женщины кататься И я так понимаю, что Им тоже интересно что-то преодолевать Боролся, с, я понимал Я боролся с тем ощущением Я испытывал свой навык каждую секунду Я понимал, что каждый момент Я могу где-то не так что-то чуть-чуть сделать И загрузнуть И могу утонуть И... И меня просто трусило в машине, от этого тоже драйв добавлялся. Видят счастливые лица, которым причиной которых оказался я. И я понимаю в эти моменты, что делает что-то хорошее. Это делает нас счастливее, понимая, что людям понравилось, и мы свою цель выполнили. Когда человек понимает, что он подарил что-то крутое, то, что понравилось, то он будет сам счастлив. Ну, по крайней мере, я.